Ему слава. Я один еще момент скажу. В городе Баштанка люди услышали, что идет огромнейшая колона военной техники. Вот. И люди в соседних селах, куда и проходила эта колона, насчитали более 700 единиц техники. Танки, броневики всякие, спецтехника. И они идут по трассе огромной колонной в сторону города Баштанг. Люди услышали. И что в городе началось? Массово люди идут в дом молитвы. Там техника приближается, а тут со всех концов города и в дом молитвы. И наши рассказывают, как людей наполнило все помещение, подвальное помещение, во дворе. Тут уже кули свистят, тут еще что-то летает. Один брат, диакон, вылез прямо на крышу, чтобы наблюдать. И он говорит, я в определенное уже время увидел, что техника приблизилась к городу. А там внизу, он говорит, такой шум от массы людей, пришедших в дом молитвы. И он говорит, я впервые увидел такое количество огромное людей. И все молятся, кричат, кто-то может первый раз в жизни. Но говорит, масса людей по тому, что пастор сказал, поднимите руки к небу и взывайте. Бог может нам помочь. Братья и сестры, Бог услышал, без сомнения. Это техника, как рассказывают очевидцы, не дойдя до начала города, остановилась, там что-то были подбиты немного, и развернулись, и на 180 градусов ушли. Потом сказали, что они от этих военных услышали, что здесь много, наверное, украинских войск. Нам нельзя сюда заходить. И они ушли. Братья и сестры, кто это делает? Когда там ни одного воина нету, кто это делает? Дорогие братья и сестры, молимся Богу. Господь силен дать, что нужно. Заметьте.